что вчера было. Ты что, спишь до сих пор? Нет. Если что, ему глаз поменяла. Вот сейчас опять вернул. Нет, я не сплю. Ладно, все, собирайся. В школу уже пора. Так, заходим. Ну вот и все. Типа уже после всех уроков. Так, ладно. Я кое-куда пойду и приду. Хорошо? Так. Я помщусь. Помщусь. Так это ж эффект. Ну все, эффект. Доходно. Ну все, эффект, ты поплатишься. Я нет. Ладно. Если ты хочешь, чтобы я его не тронул, тогда будь моей девушкой. Ладно, нет. Ладно.